В прошлом году после встречи с руководством Украинского банка в Индии нам Филипп Жонье назначал встречу на 5 января. 5 января заемщики со всей Украины собрались, несмотря на послепраздничные дни, на холодную погоду, на дождь, простояли 3 часа под центральным офисом Украинского во время переговоров с Филиппом Жонье, который, глядя в глаза... И цинично обманул. Обещал э, разработать программу реструктуризации и внедрить ее с 19 по 24 января. Но на тот момент э, он уже знал, что 20 января этот человек в этом банке работать больше не будет. Сколько вы множите нас обманул. Решите проблему валютных заемщиков, и мы понесем вам деньги снова. Ганьба! Да.